Здравствуйте, ребята! Сегодня мы учим умножение. И мы должны умножение выучить. Кто первый пойдет? Тот, кто знает. Мы пока не знаем. Ну ладно, давайте. Вот я знаю. Можно я подойду? Хорошо. Один. А мне с одним нужно начинать? Нет. 2 умножить на 1. 2. 2 умножить на 2. 4. 2 на 3 будет 6. 2 на 4 будет 8. 2 на 5 10. 2 на 6 12. 2 на 7 14. 2 на 8. Сегодня мы должны узнать, что доктор Франческо делает. Окей? Да, окей. Нужно узнать, что он хочет. Он Землю хочет убить. Да, давайте убьем его. Нет, мы должны как-то этот план сорвать. Но как же? Подумаем, давайте. Ну не знаю даже. Ну ладно, давайте чуть-чуть подумаем. А давайте нам помогут новенькие роботы. Да, давайте. Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу. Пиу-пиу. Они сказали хорошо. Окей. Что же делать? У-у-у. Ты сказала то, что у тебя подружка есть, которую можно взломать? У-у-у. И когда она придет? Я здесь. О, давай, открывай дверь. Итак. Вот, открыто. Дальше вы сами. Идемте. А то сейчас нас заметят. Заметили. Ходим быстрее. Бананчик, давай ты дальше. Ах вы ж. Та-та-та-та. Все, обезвредил.